Добрий день. В даної передачі ми розглянемо нелітальне средства самооборони, також проведемо короткий обзор і послухаємо коментарі юриста. Цивільним кодексом України передбачено стаття 19, передбачено, що є являється самозахист. Самозахист це застосування особою заходів протидії, що не заперечено законом та не суперечить. Моральним засадам суспільства більш конкретно розглядається поняття самозахисту в кримінальному в кримінальному кодексі України, а саме стаття 36 вона вказує про те, що необхідна оборона це дії, вчинені з метою самозахисту законних прав інтересів особи, що захищається, або іншої особи або інтересів держави і суспільства від злочинного посягання. Шляхом завдання шкоди тій особі, що посягає, необхідної і достатньої в даній обстановці, так би сказати, шкоди, якщо при цьому не було перевищено меж, і ця шкода завдається з метою припинення негайного припинення даного посягання. Отже, чіткого, як би так сказати, визначення в самому законодавстві, що таке межі необхідної оборони не існує, але е, нам сама стаття чітко вказує на те, що е, завдання шкоди при самозахисті повинно бути необхідним і достатнім. Тобто, ну наприклад, і, поясню, якщо до вас е, забрався там, наприклад, лоді в садок вкрасти яблука, то йому не повинно ну ви його не повинні вбивати. Тому що даний вид буде ну класифікуватись не як перевищення меж необхідної оборони з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть, а будуть класифікуватись як умисне убивство. Стаття 36 Також передбачає її частина п'ята: те, що не є перевищенням меж необхідної оборони і не тягне за собою кримінальної відповідальності. Застосування зброї або будь-яких інших засобів самозахисту, предметів там від, від для захисту від нападу озброєної особи, групи осіб, або ж для захисту від насильницького проникнення в ваше житло, або ж інше приміщення незалежно від тяжкості шкоди, котра була спричинена так сказати злочинцю. Самым доступным и относительно эффективным средством самообороны и распространенным является газовый баллон. Его можно поделить на два типа. Это аэрозольный и это струйный. Чем они, в чем их отличие? Аэрозольный баллон выпускает облако на расстоянии до 2,5 метров. Плюсы этого баллона — это то, что это облако имеет достаточный объем для поражения. И, скажем, в отличие от струйного, там нужно целиться непосредственно в лицо. Минусы аэрозольного баллона заключаются в том, что вы не можете его применять в закрытых помещениях, также нужно обязательно смотреть направление ветра, чтобы не не против ветра не попало вам в лицо там, где много людей находится, вы тоже не можете применять аэрозольный тип баллонов. В отличие от аэрозольного струйный, вы можете в замкнутом пространстве применить, включая лифты и в массовом скоплении людей. Перед тем, как применить баллон, вам нужно удалить предохранительную пластину. Направить сопла баллона в лицо нападающему и зажать на 1-2 секунды. Пока будет действовать баллон нарушителя, у вас будет время для того, чтобы скрыться, уйти с места нападения. Следующим средством самообороны, не нуждающимся в лицензии, является электрошокер. Для наглядного примера здесь представлены два типа шокеров. Это обычный шокер китайского производства и шокер, замаскированный под тактический фонарь который имеет э, замаскированные контакты принцип действия шокера электрическим зарядом он э, обездвиживает нападающего э, вызывает э, судороги боль в мышцах э, блокирует нервное окончание э, нападающий теряет ориентацию что позволяет ну, на некоторое время что позволяет вам покинуть место нападения и остаться невредимым Электрошокер очень прост в использовании. Для того, чтобы применить, здесь есть кнопка. Мы ее включаем, загорается красный свет и нажимаем на кнопку. Кроме этого, он издает еще очень неприятный звук, что, в принципе, тоже может погасить агрессию нападающего. Также этот звук очень неприятен для собак на собак он действует крайне раздражительно и достаточно эффективно. Собаки убегают. Минус электрошокера заключается в том, что использовать его нужно в непосредственном контакте с нападающим. А это чревато тем, что нападающий может перед тем, как вы успели использовать электрошокер, он может вам нанести вред. Альтернативой электрошокеру является световой лазерный шокер. Отличие в том, что он дает лазерный луч, чем ослепляет нападающего. Це плюсом, так как ви не зближаєтесь з противником на критическое расстояние, а сліпів його ви також можете убежать, поки він буде приходити в себя. Щодо з приводу електрошокерів, це є спеціальний вид самозахисту і являється активним засобом оборони і тому він вилучений з обігу присічених громадян. Він заборонений, він лише використовується в. Спецслужбах або ж в правоохоронних органах. І щодо нього я можу назвати вам порядок і їх використання застосування це постанова Ради міністрів Української РСР, якщо не дивно, до, до сих пір діє, про затвердження правил застосування спеціальних засобів під час охорони громадського порядку номер 49 Кого цікавить, то може переглянути даний документ. Адільне, хочу сказати, за кастети. Это достаточно эффективное средство самообороны, но также оно достаточно эффективное средство нападения и очень опасное, чем оно может причинить очень серьезные травмы вплоть до летального исхода. Кастет у нас расценивается как холодное оружие, поэтому применять его в целях самообороны, это вам нужно только на свой страх и риск. Так как это уголовно наказуемо. Если вы увидели кастет в руках нападающего, вам нужно принять всевозможные меры для того, чтобы не подпустить его на расстояние удара, так как этот удар может быть для вас последним. К другим средствам самообороны, не требующим лицензию, можно отнести следующие предметы и утяжеления, которыми вы можете нанести. Удары нападающему при этом защищая себя или свою жизнь, свое здоровье. В данном случае здесь представлена так называемая явара. По сути это обычная палка, доработанная под пальцы и заточенная с двух концов для того, чтобы нанесить, наносить более эффективные удары и прихваты. Следующая. Это тактическая ручка. Она сделана из легкого металла имеет хороший рельеф, очень удобно берется в руку. Также имеет с двух сторон острые края для тех же ударов, для тех же прихватов. А по сути является обычной ручкой, которая исполняет свои прямые назначения. Также можно использовать складные ножи. Если вы откроете нож, это уже будет холодное оружие закрытый, закрыт нож, он также имеет острые края, которые тоже вам будут помогать защищаться от нападающего. Ну и в принципе все, что под рукой, тот же тактический фонарь, который сделан из металла, который также имеет определенную острую кромку, которую взяв в руки, вы можете также ним наносить удары, защищая себя. І своє, свою своє здоров'я, свою жизнь. Но ви повинні розуміти, що використовуючи ці предмети у вас должна е, бути достаточно фізична підготовка, і знання даних предметів при самообороні. обороні. Відповідності до постанови плену Верховного суду від 26.04.2002 року. номер 3, до холодної зброї належать предмети. Усі, Предмети, котрі відповідні стандартним зразкам або історично напрацьованим типам зброї, або іншим предметам колючої, колючо ріжучої, рублячої, дроблячої та або ударної дії, котрі призначені для ураження живої цілі з використанням сили м'язів людини, або ж з використанням механічної дії самого пристрою. Це таке поняття самої холодної зброї. До холодної зброї відносяться штик, стилет, ніж, кастет, в тому числі явара, оскільки явара є свого роду різновидом кастету, потім шабля, фінка, мисливський ніж, нунчаки. Хочу звернути увагу те, що битки свого різного роду вони являються також холодною зброєю. А особливо наші громадяни полюбляють возити в автівках такий, такий вид самозахисту чи засіб самозахисту. Хотів би попередити, будьте обережні, тому що при вилученні такого виду зброї вона може класифікуватися як холодна зброя. І холодна зброя сама по собі вона також потребує. Дозволу від правоохоронних органів. Якщо у вас буде такий дозвіл, будь ласка, не заперечується, можете носити, зберігати і використовувати, застосовувати, але в передбачених рамках законодавства, тактична ручка, вона є тактичною ручкою. Вона в чому її суть? Її суть в тому, що людина, котра має певні навики застосування холодної зброї, вона цю ручку може використати як ніж той самий або як кастет. Тому вона і називається тактична ручка. А для пересічного громадянина я вважаю, що тактична ручка вона буде являти собою просто ручку. І ви з нею без певних навиків застосування прийому чи прийомів рукопашного бою не зможете досягти тої якої ви вважаєте. Слідуючими средствами активної самооборони являються пістолети. І так, по порядку. Пістолет пневматичний. Пистолет под патрон Флабера. Значит, газовый пистолет револьвер, газовый пистолет и травматический пистолет. Что вы должны понимать прежде всего? Если у вас есть такая возможность, вы должны уметь отличить эти пистолеты наглядно. Первое, что вы можете сделать, это маркировка пистолета. На каждых пистолетах есть определенная маркировка и калибр. И, в принципе, поэтому здесь написано, что это 4,5 мм калибр пневматический. Также пневматический пистолет от отличается, он имеет основную отличительную черту. Это прижимной болт баллона. Вот по нему вы уже можете определять, что это пневматический пистолет. Также вы можете определить по диаметру ствола. Чем тоньше ствол, тем вы должны понимать, что это значит меньше калибр. Если меньше калибр, значит, это может быть или пневматический пистолет, или пистолет под патрон Флабера. Значит, маркировка имеется на всем оружии. Если Флабер, здесь написано калибр 4 мм Флабер. Так же само газовый 9 мм. Так же само 9 миллиметров, Ну и травматический, тут уже написано на ПМР 9 мм. Конечно, не каждый гражданский сможет увидеть, а тем более в экстремальной ситуации он не будет смотреть на маркировку пистолета. Поэтому первое, на что вы обращайте внимание, это на диаметр ствола. Да и вообще, если у человека появился в руках пистолет, вы уже должны э, к, принимать все меры по своей защите. Рассмотрим по отдельности каждый пистолет и взвесим его все плюсы и минусы. Начинаем с пневматического пистолета. Данный пистолет я бы вообще не рассматривал как средство самообороны, так как он имеет малый калибр и малую мощность, останавливающую мощность самой пули. Вот оно имеет вот такой вот пульки, шарики. В принципе, все, что вы можете сделать, это стрелять человеку в лицо. Но вы должны также понимать, что это нанесет ему увечья, может выбить глаза, и тогда из обороняющего вы можете... перейти в нападаючого і відповідати по закону. Пневматична зброя. Використання такого виду зброї передбачає собою, як би сказати, обмеження е, певних характеристик. Дозвіл не потрібний на пневматичну зброю, в тому разі, якщо її калібр не перевищує 4,5 мм міліметра. І її початкова швидкість кулі при пострілі не перевищує 100 метрів. Все, що е, перевищує дані характеристики, воно є, ну як би сказати, вважається спеціальним засобом і потребує е, чіткого дозволу, передбаченого так, так також так правоохоронними органами для отримання даного виду дозволу, в принципі, те саме можна тністі і до пістолету, під патрон флабера. при том, что он имеет уже не пневматику, вот он имеет патрон капсульного типа, там нет пороха, но есть капсуль. В отличие от пневматики, он уже имеет более мощную пулю, но недостаточную для того, чтобы остановить нападающего. Он также может раздражать нападающего и вызывать дополнительную агрессию. Приводу патрона флобера і пристроїв для відстрілу даного виду патрона. Може, патрон флобер він характеризується як пневматична зброя, але наші люди зачасту бувають переобладнують даного виду патрони і досипають туди порох або змінюють там, наприклад, вагу кулі. Тим самим вони перевищують ті межі, які встановлені. По відношенню до пневматичної зброї, і отже, якщо при вилученні у вас такої зброї криміналістом, правоохоронцем буде складатися протокол виямки і огляду, наприклад, цієї зброї, і там будуть вказані ці порушення, значить вона буде класифікуватися як незаконне носіння та зберігання даного виду зброї, тобто пневматичного. Отже, що б я хотів сказати, притримуйтесь просто звичайних характеристик, якщо ви маєте бажання придбати пневматичну зброю без дозволу. Газовий пістолет. Принцип дії такий же, як і у газового балона. Но плюси його в том, що він издає достатньо громкий вистріл, що може іспугати або понизити агресію нападаючого. Минусы этого пистолета в том, что для него нужно проходить, брать разрешение в районном отделении милиции, при этом проходить медкомиссию, справки определенные, что причиняет неудобства и дополнительные затраты как на сам пистолет, так и на оформление определенных документов. сброя собой передбачает Пістолети, револьвери заряджені патронами з сльозоточивою та дратівливою дією. Вона є спеціальним засобом самозахисту і дозволяється носіння, зберігання і використання даного виду зброї громадянам України, але при отриманні відповідного дозволу в правоохоронних органах. Найбільш ефективним середством активної самооборони є травматичний пістолет. Он имеет хорошее останавливающее действие резиновой пули, также имеет достаточно громкий выстрел и эффективно используется при самообороне. Минусы его заключаются в том, что по законодательству не каждый гражданин может получить разрешение на этот вид оружия самообороны. Данный вид сброи может использоваться лишь отдельными профессиями, такими как Противники суду, противники Министерства внутренних справ, противники Службы безопасности Украины, військовослужбовці, крім э, осіб, які ОСИП, строкову службу, э, журналистам и участникам криминального провадження в отдельных выпадах. Перед тем, как произвести выстрел, вам нужно учитывать три основных фактора. Это первое, надежность вашего пистолета. Второе, количество патрона в обойме и третье останавливающее действие пули. Сейчас мы произведем выстрел из каждого пистолета по отдельности. Посмотрим, насколько будет поражающий элемент пули и насколько будет слышен звук выстрела. Начинаем с пневматического пистолета. Мы знаем, что поражающая тут степень пули маленькая, поэтому будем производить несколько выстрелов. переходим на патрон Флабера. Здесь также получается поражающая степень пули небольшая, поэтому тоже будем производить несколько выстрелов. Как видим, звук уже отличается. Он недостаточно громкий, но он уже отличается от пневматического пистолета. Сейчас мы будем производить выстрел из газового пистолета, но холостым патроном, естественно. Мы уже слышим достаточно хороший звук выстрела, который, в принципе, может напугать нападающего и понизить его агрессию. Следующий будет выстрел произведен из травматического оружия. Здесь тоже мы видим достаточно хороший звук, ну и степень поражения достаточно высокая. Не забываем после окончания стрельбы ставить пистолет на предохранитель. И запомните, это не единственный предохранитель в пистолете, их всего три. И самый основной это вот здесь, у вас в голове. Второй предохранитель это ваш палец. И третий предохранитель уже находится непосредственно на пистолете. Но правила поведения с оружием и стрельбы мы рассмотрим в следующих передачах, там будет более детально это описано. Все выстрелы производились с дистанции 3 метра. Это оптимальная дистанция поражения для данного вида средств самообороны. Итак, посмотрим результаты. Первым был пневматический пистолет. Как мы видим, степень поражения достаточно слабая. Ниже идет патрон Флабера. Здесь немножко больше степень поражения, но недостаточная для того, чтобы остановить человека. И третьим был произведен выстрел из травматического пистолета. Как мы видим, результат достаточно эффективный. Итак, подытожим. Основной критерий качества для оружия самообороны является его останавливающее действие. Независимо, будь то газовый баллон или травматический пистолет. И если газовый баллон электрошокер. Это достаточно простое, универсальное средство, и его можно рекомендовать как мужчинам, так и женщинам, то средства типа пистолетов или других э, нелетальных средств самообороны требуют определенного физического и психологической, физической и психологической подготовки. Также вы должны помнить, что уличный конфликт – это не спортивное единоборство, а и правило там действует только одно – применяй то, чем умеешь пользоваться, и с максимальной эффективностью. И напоследок хочу вам сказать, что основная проблема самообороны – это не наличие оружия, а психологический фактор, тормозящий его использование.